Требуются абсолютно здоровые люди, больше ничего такого сложного не требуется. После тяжелых травм, после тяжелых операций с удалением внутренних органов, после хронических заболеваний, таких вот как, там, допустим, язва, астма, диабет, пилонефрит, ревматизм, ну вот не берем. А вот здесь вот у нас регистрация проходит. Донор заполняет анкету, отвечает на правдиво на все вопросы, которые мы задаем потом. Приходит ко мне, я делаю осмотр донора, в общем, давление измеряем, артериальное. Ну, опрос такой беглый, да, как, где родился, как э, это самое, рост, лечился, развивался, вот. После этого вот, определяем ему здесь группу крови у лаборанта. Вот, пьет чай и отправляется на сдачу. Вот, ну, там 4-5 минут, и все, берется у него дозы. Говорится ему, до свидания. Вот, выдаются ему справочки, денежная компенсация, ну, там это не за, не, не за кровь, как говорится, а на усиленное питание, на обед, да. Когда они сдают первый раз, у них берут кровь на анализы. И эта кровь у них находится как бы в карантине в течение полугода. Через полугода их обратно вызывают, они еще раз дают кровь. И когда смотрят, если у них нет никаких гепатитов, ВИЧ-инфекций, то тогда им уже разрешают сдавать кровь. Но вначале кровь всегда у них находится в карантине. Ну ощущения хорошие. Сдаю я не первый раз уже кровь. Ну, сдаю, чтобы, как сказать, для людей мы попадаем в разные ситуации. Кровь всегда нужна, как и нам нужна будет когда-то нам тоже зададут кровь и люди. Ну, как я считаю, нужна, кровь. Я встречаю это самое до сдачи крови и после сдачи крови. Очень много студентов, они очень любят чайную Печенье мое любят. Они выпивают от для прикруски даже. Это, это лучше, конечно. И для организма, и для того, чтобы кровь хорошо шла у них. Ощущения хорошие. Только единственная рука холодеет, когда кровь берут. А так ничего, здорово. Даже как-то радостно и для помощи ближним, и просто узнать, что это вообще такое, кровь сдавать.